Приветствую вас, дорогие друзья. Сегодня СМИ сообщили о том, что Путин начал кашлять, а также про то, что Кремль снова просит мира. Но давайте же обо всем по порядку. И начнем этот выпуск с того, что у нас уже 225-й день российско-украинской войны. И российские оккупанты продолжают нести тяжелейшие потери, а украинские воины-герои, силы обороны Украины и дальше освобождают временно оккупированные территории. Президент Украины Зеленский заявил о том, что только за прошедшие сутки в Херсонской области освободили 3 населенных пункта. При этом прозвучало заявление от АК «Юг» устами Гуменюк о том, что за 6 дней ВСУ освободили более 400 квадратных километров Херсонщины. Вы только вдумайтесь. Несмотря на то, что российские оккупанты за несколько месяцев построили очень серьезные защитные сооружения в Херсонской области, работали несколько заводов, изделия из бетона, все было очень серьезно, потому что для Путина очень важно удержать контроль над временно оккупированными территориями украинского юга. Но, несмотря на все это, украинские воины-герои выбили оккупантов с украинской земли и будут выбивать и дальше. Важно, что в американских СМИ пишут: в США считают, что в случае успеха в Херсоне ВСУ смогут отбить и Крым. На самом деле, учитывая то, что Кремль стянул все, что только можно именно в Херсонскую область, то после разгрома российской группировки войск, соответственно, не будет сил у Кремля тем удержать временно оккупированный Крым. Но не только, что касается контрнаступательной операции на юге, продолжается она и на востоке. Появилось заявление от главы Луганской ОВА Гайдая о том, что ВСУ освободили 6 населенных пунктов в Луганской области. Интересно, что те же американские СМИ пишут, что захваченная военная техника российских оккупантов подпитала контрнаступление Украины. Стремительный прорыв Украины в Харьковской области закончился тем, что сотни единиц российской бронетехники попали в руки Киева. Часть российской техники была сразу готова к использованию, другая часть прошла ремонтные работы и вернулась на фронт. Кроме того, российские силы также оставили большое количество артиллерийских снарядов, которые почти закончились в ВСУ. Имеется в виду снаряды советского образца. Что касается Кремля. В Кремле, учитывая такие поражения и новости с фронтов, заявляют громко о том, что якобы они будут и дальше воевать и пытаться захватить отбитые временно оккупированные территории. Посол России в США Антонов заявил о том, что Россия будет непреклонно защищать Крым и новые территории. Тоже посмотрим, что получится у Кремля. Особенно учитывая то, что в российских соцсетях публикуют такие посты. Слева генерал-лейтенант. Это Коношенков. Справа генерал-полковник. Это глава Чечни Кадыров. Это все, что надо знать о российской армии. На самом деле, я вчера говорил про это. То, что Путин дал, походу, на день рождения Кадырову звание генерал-полковника, это такая, как пишут в соцсетях, пощечина для российских офицеров. Медведев громко заявил о том, что якобы РФ продолжит освобождать территории, занятые украинскими неонацистами. То, что Россия продолжит освобождать временно оккупированные территории, в этом нет сомнений. Захарова сегодня вновь начала делать громкие заявления и якобы уличила Запад в срыве переговоров между Киевом и Москвой. Хотели договориться и договорились бы с Украиной, но, к сожалению, Запад все сорвал. Матвиенко, спикер Совета Федерации, решила пойти дальше. Сегодня на площадке 8-го саммита глав парламентов G20 в Индонезии она предложила делегации Украины срочно сесть за стол переговоров. Прям-таки срочно садимся за стол переговоров. Вы знаете, это, видимо, такой ход Кремля, что если в Украине законодательно уже запретили переговоры с Путиным, то Кремль, видимо, пытается через депутатов, через парламентариев как-то начать переговоры.
Кремль просит переговоров. Нужна передышка. При этом Матвиенко заявила о том, что Россия готова остановить военные действия, но на своих условиях. То есть ультиматумы Кремля не меняются. Хотя Песков недавно заявлял о том, что есть уже, вернее, не Песков, а вот МИД Турции, что требования Путина изменились, там еще что-то, но все равно мы слышим ультиматум. И, конечно же, Матвиенко напомнила о том, что у России есть ядерное оружие. Ну а как же без шантажа? «У России никогда не было плана угрожать ядерным оружием», заявила Матвиенко. По поводу шантажа, Украина его не боится. Уже и российские пропагандисты про это прямо говорят. Чем больше они Украину пугают, тем Украина больше контратакует и освобождает временно оккупированных территорий. Нет, Украина не будет останавливаться. Зеленский уже не раз говорил о том, что Украина вернет все временно оккупированные территории, в том числе и Крым. Данилов, секретарь СНБО, ответил Матвиенко. «Думайте не о переговорах, а о защите в Гааге». И на самом деле Кремлю, Путину, его окружению нужно думать про защиту в Гааге. Потому что Россия не победит в этой войне. По поводу мобилизации в РФ. В России не заканчивается, не прекращается истерия, которую в первые же дни официально признал Кремль, и продолжается бегство. Финанс.ру сообщает, что из России побежали и высококвалифицированные врачи. Это было вполне ожидаемо, особенно учитывая то, что врачи, которые имеют высокую квалификацию, они реально могли попасть под мобилизацию. Секретарь СНБО Данилов заявил о том, что количество граждан, покинувших РФ, вдвое превышает количество мобилизованных. По этому поводу даже сегодня пришлось как-то оправдываться Пескову, официальному представителю Кремля, пресс-секретарю Путина. Он говорил о том, что это якобы фейк, что у него нет таких данных. Но, учитывая те огромные очередя на границах российских с другими разными странами, с Казахстаном, с Монголией уже, с Грузией, и не только, ситуация, конечно же, для Кремля напряженная. Тут нет никаких сомнений. И эта ситуация уже бьет по экономике. Тот же Финанс.ру пишет, что порты Дальнего Востока из-за мобилизации накрыл транспортный коллапс. Очередь на разгрузку достигла 3 недель. Рабочие руки. Мобилизовали рабочие руки. Ну а по поводу качества мобилизации, я думаю, ни у кого уже никаких вопросов нет. Также есть сообщение по поводу экономики. Московский комсомолец пишет, что продавцы повсеместно жалуются на снижение выручки. Это еще один эффект мобилизации. Что касается в общем экономики, ситуация в России продолжает ухудшаться. И это не только мобилизация, это действуют и санкции. И что касается санкций, сегодня есть неприятная новость для Кремля о том, что ЕС утвердил 8-й пакет санкций против РФ. Новые санкции, среди прочего, будут включать ограничения на цену нефти, которые экспортируют из России. Эти санкции могли быть и пожестче, были заявления из одной из стран Балтии, но и это на самом деле неплохо. Все идет так по нарастающей. Также есть новость, профильные СМИ пишут, что Россия теряет последние резервы. Крушение юаня разорило Центральный банк РФ на 10 миллиардов долларов. Вот что касается резервов, это такое, знаете, больное место Путина, о чем много раз говорили эксперты. Путин неспокоен, когда нет резервов. Есть резервы, есть деньги, он уверен в себе. Но резервы, они сейчас проедаются активно. Уже десятки миллиардов долларов потрачено. Вот есть новость, и что касается последствий многоходовочки с юанем, 10 миллиардов долларов в минус. И по подсчетам экспертов, у Кремля резервов еще немного осталось. И в 2023 году они уже закончатся. Поэтому, когда Путин рассказывает про войну затяжную, рассказывает о том, как воевал когда-то Петр I, то у него ресурсов на самом деле не так много. И все эти ежедневные угрозы, рассказы о том, что в России есть ядерное оружие, это тоже неспроста. И что касается Путина. Московский комсомолец громко сообщил о том, что Путин на совещании по экономике сильно кашлял. И показали только его вступительное слово. Вот это уже интересно. Именно совещание по экономике, и Путин очень сильно кашляет.
Интересно, на что это намек и чего это звоночек? По поводу помощи Украине. Фактически каждый день мы слышим громкие заявления из Кремля о том, что якобы Украину накачивают оружием. Сегодня в очередной раз отметилась Захарова. Западные страны продолжают накачивать Украину ударным вооружением и техникой, обучая ее персонал на базах НАТО в Европе. И что с того? Что с того изменится? Тем более, что есть неприятная новость для Кремля, что касается помощи Украине и поставки техники и вооружений, боеприпасов. Что 73% американцев считают, что США должны продолжать помогать Украине, несмотря на угрозы Москвы применить ядерное оружие. То есть, несмотря ни на что, и дальше помогать Украине. А в Кремле пусть, соответственно, и дальше громко визжат. Что касается непосредственной поддержки, есть новости из Германии о том, что Германия передала Украине еще 2 ремонтно-эвакуационных машины, 2. Вот эти Бремы на базе немецкого танка. И всего их Украина получила уже 5. С одной стороны, 5 единиц техники это в масштабах Украины при таком большом фронте мало. Но с другой стороны, есть пост от Тараса Чмута, руководителя фонда «Повернись живым», о том, что все это на самом деле окей, потому что Бремы — это та техника, которая Украине нужна, что нужно таскать трофеи и собственную поврежденную технику. И даже 5 единиц — это хорошо. Поэтому ожидаем еще и в том числе другой помощи от Германии, а возможно и больше вот этих Бремов. Но не только бесплатная помощь от Германии, безвозмездная, а и закупки вооружений. Сегодня Мельник сообщил, что Украина подписала контракт о поставках систем ПВО Iris-T в Украину. На самом деле, очень долго согласовывали этот контракт, не было долго согласия немецкого правительства, но оно уже есть. И в результате, судя по тому, что мы видим в СМИ, Украина будет иметь где-то чуть ли не 50 на 50 немецких комплексов ПВО и норвежско-американских. Немецкие комплексы ПВО — это Iris-T, норвежские, американские — это NASAMS. А закончим этот выпуск заявлением премьер-министра Великобритании Трасса. Украина может победить. Украина должна победить. И Украина победит. Мирное соглашение между Россией и Украиной не должно включать компромисс по территории. Как говорится, то ли еще будет. Друзья, на этом все. Всем большое спасибо за внимание и до новых встреч. Всем пока.